Сид, я знаю, ты будешь скучать по Бруклину. Дай Бридж-Холлоу шанс. Маленькие города полны сюрпризов. Зацените этих зомби. Как видите, на Хэллоуин тут все отрываются. По-моему, это как-то глупо. Вы в Санта-Клауса верите? А что, вы что-то слышали? Он в порядке? Давай не будем приглашать вон тех соседей на ужин. Есть планы на вечер? Мой отец, учитель естествознания. То есть он не отмечает Хэллоуин. Дай угадаю, могучие рейнджеры, Мадонна, принц Пуэрто-Рико. Такой вы старпёр. Жил когда-то злой человек по имени Скупой Джек. Он умер в вашем доме. Ау! Так я живу в доме с привидениями? Здесь стало намного круче. Вы не поверите. Скупой Джек вывел меня на свой старый фонарь. И теперь праздничные декорации оживают. Прекращай, Сид. Такого ведь не бывает. Сид, они просто актеры. Вряд ли меня можно трогать без моего согласия. Они не актеры! Повторяю, клоуны не актеры! Хэллоуин. Они заполонили весь Бридж-Холлоу. Оживает. Если не остановим Джека к полуночи... Хэллоуин будет каждый день. Это наш дом. Мы в нем умирать не собираемся. Если оно реально, можно что? Надрать ему задницу. Эй, Сид, знаешь, как изначально называли бензопилу? Косторез. Да! Ты чего? Зачем ты это сделал? Прошу прощения. Малыш, я понимаю. Проклятие Бридж-Холлоу. Один зомби меня укусил! У зомби нет нервной системы. Дело, говоришь, ученый Билл Най. Стебанул.